Что я сегодня сделал, ребятки? Давайте покажу. А, наконец-то я сделал полную, как говорится, полную коллекцию нашей обуви. Значит, сверху у нас тапочки такие, сабошки. По размеру выложил. Починающий вид 37-го и заканчивающий 44 -м. далее просто разновидность галоши какие у нас есть это как витринок. такие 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 колеры разные. далее по размерам то то тут у нас 37 и для того чтобы примерить 38 39 40 41 и женочи у нас идут до 42 -го. далее идут уже человечи такие калошики о все 46 -й. Тут у нас и кисть маленький. Короче, они еще не все сегодня приедут. Далее ось такие чеботки женочи. Остяки. Тоже по размерам. Все поскладывал. Починая еще от такие здоровые сапоги. Аляска. Утеплы, не дуже классные. Там в не эта штука, она достается для того, чтобы постирать ее. И полу, полуботиночки такие чудовищ. Фух. Ну як вам, ребятки? Ну, это, конечно, еще не все хочется расширить ассортимент, но места мало. Ребят, кому надо, звертайтесь, я еще трошки дороблю сейчас, для того, чтобы можно было приехать по месту, как говорится, на картонке, Здесь картонка у все у мне была, О, все, можно померить. Так что всех чекаю с по субботу с 9 до 19.